хорош, что ли? Все, блядь. Не, сейчас что-то будет по-любому. Мамо, не то блокаешь. Не, сейчас что-то будет. Еще больше. С катеров херачит. А, нет, это с набережной херачит. С набережной, да. А мы туда идти собрались. Сейчас я покажу, как свистеть надо. Ну что за дерьмо? Что за дичь в натуре? В прошлом году это пишут. Воу-воу-воу. Свисти! Ай, блядь, ты меня Ща пойдет. Сейчас жара начнется. А мы же не Я надеюсь, да. Звезда не заебала, не умеет. О, вот это я понимаю. Пошла жара. Имба. Смотри, самолет с салютом летит охуенно. Да. Атомная война, блядь. О, так прикольно. Я понимаю, заебал. Смотри, что делает. Нихера себе. Типа 3D, слышь, смотри. Типа из рисунки нихуя себе. Прикинь, сколько это стоит. Это ж пиздец. Смотри, вот это как будто падает. Прикольно. Охренеть. Желтая. Ага. Блин, будет бомбежка жестокая. Смотри, вообще Ну тоже бомбежка. Блин, вообще ништяк. Нихера не там. Вот это вообще, смотри. Воу-воу-воу! Смотри! Смотри, не из белых, красный, оранжевый. Да. А, круто просто. Четыре с половиной минуты. С самого начала снимаешь? Да. Сейчас еще, Смотри, мне кажется, дыма будет... сколько. Сейчас еще будет жарче. Сейчас в конце херанет ништяков. Да, там в конце мне вообще... Охереть. Не видно уже за облаком этих. Сейчас херовенькие пошли. Да, все дерьмище какое-то, да.
Пошло. Пошла жара! О! Пошла жара, охренеть! Будете? Пожар, сука! Блядь, я порал не хочу. Вот это пиздец, взрывы, смотри. Охренеть. О, смотри, смотри, еще ебаный. Охренеть! Смотри! Смотри, эти маленькие зомбики тоже взрываются. Я тебе Смотри, смотри, смотри. скинь мне этот видос. Да, да, я на стенку себе. Давай. Хэштег День города ворот. Че потом ссылку нормально прихуярить? Да. На фоне салюта было нормально. Да ладно. Я буду снимать. Уже 6,5 минут. Нормально, нормально. Минут 20 должен быть. Возможно, Не. возможно, больше даже будет. Не, дурак 20. Я тебе говорю, он тут ебашь, тварь. Не, 20 точно. Ну, может, десятку, хуй знает. 10 возможно. Но это точно только начало. Ну ладно, похер. Че это орёт там? Охрел пара такая. Я сам ору. Нихера освещает. Охереть. Трэш просто. Из День города только салют огонь. Мы целый день тусили. Да я в камеру залезу. Да тебя не... Да, да пол. Ща, ебать. Давай. Аж дров херачит на земле. Я тебе потом говорю, блядь, назад. Блядь, заебал вообще. У меня портфель трясется. Вот эти маленькие должны ебануть, наверное. Во-во-во, пошла жара, жара пошла. Воду пизданул, впад. Да. Конец пошел. Скорее всего, Все. Что-то еще запускают. Новые поджигатели. Что-то мне кажется, там слишком дохера салюта. Да это вообще пиздец. Блять, лямп 10 ушло нахер. Больше. Возможно. На такую, видишь, типа, нахуй вылетает. Ага. Я поймал ее. Позвони. Я не Она связь ловит. Салют нахуй. За 10 минут. Я говорил тебе, братан. Смотри, какой, смотри, не понял.
Да. Пацаны, типа звезды такие отдаются. Охренеть. Чаще, может, еще высоко ходить. Да не, все, наверное, все, да.